Выполняем очередное задание из раздела «На севере Европы». Задание на странице 71, номер 7. В данном задании нам необходимо провести воображаемую экскурсию по музею корабля «Васса». Это большой красивый военный корабль, построенный в 17 веке. В этом музее расположено огромное количество экспозиций, в том числе большой кинозал, который указан здесь цифрой 1. Расположение малого кинозала указано цифрой 2. Под номером 3 располагается табло с непрерывным показом фильма о морских сражениях. Под номером 4 можно увидеть экспозицию о строительстве корабля. Этот корабль очень большой, на его строительство ушло более 1000 дубов. В экспозиции он представлен в миниатюре, в недостроенном виде, и вы можете понять, как строили в те времена корабли. Под номером 5 указана экспозиция о поднятии корабля со дна. Прежде чем поднять корабль со дна, под ним прорывали каналы и протягивали тросы. В экспозиции можно увидеть водолазные костюмы, в которых проводились работы. Под номером 6 располагается экспозиция об истории корабля в 17 веке. Изначально рассчитывалось на то, что это будет самый большой и красивый военный корабль, который будет принимать участие в боевых действиях. Но, к сожалению, этот корабль затонул в первом же своем плавании. Под номером 7 располагается экспозиция «Жизнь на борту». В этой экспозиции можно увидеть различные предметы быта, которые находились на корабле, например, посуда. Под номером 8 расположилась экспозиция «Судно под парусом». На этой экспозиции можно увидеть несколько макетов судов того времени и узнать о плавании и навигации 17 века. Под номером 9 расположилась экспозиция о скульптурах на корабле «Васса». Дело в том, что корабль был украшен огромным количеством резных, позолоченных и раскрашенных скульптур. После поднятия корабля эти скульптуры отреставрировали и оставили в музее. И последняя экспозиция под номером 10 – это корабли-музеи «Санкт-Эрик» и «Финн-Грундет». Они закреплены на верхнем ярусе и сравнительно меньше, чем сам корабль «Васса». Спасибо за просмотр. Для перехода к следующему заданию жмите на значок «Рекомендованное видео». Желаю всем пятерок!